Такой длинный расклад. Стучит, грючит, на порог вступает, двери открывает. Что было, что будет, чем дело кончится. Давайте смотрим. О, стучит тебе, милая моя, стучит. Стучит работа, деньги, духовная жизнь. Стучит, грючит, грючит. Переживание какое-то за свое какое-то одиночество и за деньги какие-то, понимаешь? Стучит, грючит, на порог вступает. Да, выяснение отношений с одной особью женского пола. Стучит, грючит, на порог вступает. Двери открывает тебе женщина с какими-то документами, который будет, да, давать тебе, ну, плюс. Стучит, грючит, на порог вступает, дверь открывает. Что было у тебя, да, деньги ты дала молодому человеку, он не собирается тебе отдавать. Что было, что будет? Будет переживание, да, переживание за собственную безопасность, как говорится. То есть, как бы, доверяй, но проверяй, да, в этой жизни. Поэтому получается, да, ну, и что? Ну, успокоишься, все у тебя наладится, да, и все будет для тебя цвести и пахнуть.